Мало кто знает, но город Сиракузы был назван в честь одного известного украинского пирата Серого Кузя. Серый Кузя, как бы, переименовали в Сиракузы, потому что это по-итальянски больше. Вот так вот он выглядит. Вот там вот фактически край Сицилии буквально, но с этой стороны, с юго-западной. Будем считать, что... вообще, если, конечно, переводить с английского, там получается с Ирак USA. То есть в конце USA, Сиракуза на итальянском. И поэтому, видимо, здесь садились переселенцы из Ирака, которые плыли в Штаты. Это был перевалочный пункт, то есть Ирак, USA. Но мне хочется больше верить в историю про украинского пирата Серого Кузю. Возможно, это был даже Кузьма Скрябин или другие подобные пираты известные. Но пиратов мы любим, поэтому все их места мы должны знать. А этот город славился именно их пристанищем безопасным, где их не трогала полиция и военные, и где они часто прятали свои сокровища. Что тоже нас устраивает.